будем готовить 3 блюда гостям. 1 закуска и 2 салата. Для салата нам понадобится фасоль, сладкая кукуруза, вареные яйца 3 штуки, нарезанные кубиками, 2 зубчика чеснока, молотый перец и майонез. И вот такие вот сухарики хрустайм. Первое мы добавляем фасоль. Вторым мы добавляем кукурузу. Третьим мы добавляем вареные яйца 3 штуки, нарезанные кубиками. Добавляем сыр, натертый на терке. Добавляем натертый чеснок. Добавляем молотый перец. Добавляем соль. Добавляем майонез. Перемешиваем. Перемешали. Перед подачей еще добавляем вот такие сухарики хрустайм. Сухарики со вкусом сметаны. Первое блюдо у нас уже готово. В салат нам понадобится тарелка плоская, майонез, 1 зубчик чеснока и салат. Ну, именно вот такой. Ну, не обязательно такой. Желток, укроп и огурцы. Желток, вот просто желток и все. Моем обязательно от ивлева. Где помыть 6 листочков салата. Листья салата оставляем сушиться и перейдем к соусу. 1 зубчик чеснока. И на мелкой терке терем. Весь. Добавляем молотый сыр на терке. Немного. Ну, немного. Примерно вот. Вот столько. Потом мы добавляем майонез. Примерно тоже вот столько. И перемешиваем. Я возьму ложку. Подождите, добавляем еще побольше. Если вы добавили слишком много майонеза, как я, ничего, то добавляем еще сыр. Примерно еще вот столько. Перемешиваем. Салат будет очень майонезный. Еще немножечко. Вот такая смесь у меня получилась.
Вот. Берем нашу плоскую тарелку и берем наш лист салата. Самый большой лист салата и ложим его вот так. И на листик салата добавляем наш соус. И размазываем. Не надо много, потому что будет слишком, как сказать, не знаю. Соуса вам не хватит на 6 этажей. Потом сложим сверху еще один. И тоже так мажем. Тоже так же. Потом ложим еще один листик салата. И сверху соус. Будет очень вкусный. Потому что я его... Кстати, этот салат вы нигде не найдете, потому что я его придумала сама. Нигде его нет. Я придумала его сама, потому что я очень люблю готовить. И делаем... У меня остался еще один этаж, и один листик салата мы оставляем. Сверху ложим еще последний. И добавляем в него соус. Добавляем уже все остатки. Самый последний побольше соуса, потому что если вы жалели, то... И сверху мы ложим листик салата, но не мажем сверху соус. И берем наш ножик и делаем ровно круглый... делаем круг, короче. Вот так. Сейчас сделаю круг. Так вырежу. Вот так вырезаем круг. Сейчас вырежу. Салат я уже готовила, его съели сразу. Вот ко мне пришел тетя. Откладываем и берем в руки желток. Все, и потом нарезаем этот желток кругляшочками. Примерно где-то наполовину. Да. И ложим на середину вот так вот. Потом нам понадобится огурец. Его и отрезаем эти штуки. Я не знаю, как они называются. Отрезаем кружочками. Кругляшочком. Ложим вокруг желтка наш огуречек. Шестой огурец режем на половинки, еще немножко отрезаем. И ложим вот так. И оставляем их. Потом нам понадобится укроп. Укроп, то берем лук. Вот такой вот. Примерно вот столько. И ложим под желток немножечко. И вот эти штуки шестого огурца мы ложим вот так, типа, хоп. И у нас получается такой цветочек. Вот так вот. И теперь нам понадобится салфетка. Края тарелки, где мы испачкали, вытираем, чтобы было красиво. Вот так. У нас номер 2 готов. Очень хорошо. Салат номер 2 готов. Это будет в следующем видео.